конечно же, друг другу, да, потому что это тоже как бы сплачивает, да, вот объединяет людей, да, потому что сначала ты инвестировался в них, а потом они, идет отдача уже от них. Вот. Это как раз то, что уже когда ты пожинаешь как раз плоды того, что ты сделал раньше, то есть то, что ты вложил в этих людей. Всегда ли это оправдывается? Не всегда. И в моей практике за почти 20, больше чем 24 года я занимаюсь сетевым маркетингом, было такое. Так, какие-то усилия ты вкладываешь в его развитие, а он в определенный момент раз повернулся и ушел. Бывает такое? Бывает. Но это не значит, что мы не должны инвестироваться в людей. Мы должны это делать и продолжать, и делать это в самом большом количестве. Потому что если бы ты не инвестировался в них, значит, впоследствии не было бы команды вообще. Так, что-то у меня со звуком, по-моему, да? Меня слышно? Да, все отлично. Все замечательно. А то у меня была кнопочка, чтобы звук выключен. Вот. Так вот, что я хочу сказать. То есть я хочу сказать, что как в моей команде есть люди, которые со мной уже много-много лет. И хочу сказать им огромное спасибо за то, что поверили в меня как в человека, как в лидера, за то, что столько лет мы работаем вместе, помогая друг другу. Среди них это Нино и Ливан, Нито Сухашвили, Ливан Чедлишвили, да, которые со мной уже более чем 21 год вместе. Георгий Шелли, Ирма Кучава, более 20 лет со мной вместе. Надежда Бранколович, более 22 лет вместе со мной. Надежда Евдокимова, более 15 лет со мной вместе. Елизавета Степанова, более 15 лет. Ирина Борисенко, более 10 лет. Вы знаете, всех назвать сейчас даже не могу, потому что, ну, опять же, в силу того, что времени просто-напросто не хватит, да. Я вас всех очень-очень люблю, вот, и ценю то, что вы со мной уже столько лет вместе, и мы продолжаем работать и достигать свои цели вместе. И, конечно же, огромное спасибо моим спонсорам Сержу и Эрику, с которыми я вместе уже почти 24 года. Вы знаете, вот отношения, которые длятся столько лет, они чего-то стоят. Вот. И я хочу, чтобы, конечно же, каждый из вас выстраивал подобные отношения в своих командах. Следующий пункт, так скажем, вот в том, что я бы хотела вам рассказать. Следующий пункт будет у нас на следующем марафоне. Почему? Потому что время. Подожди, я поставила себе этот... Не знаю, время таймер. уже... Не сработало, извините. Хорошо, ну что ж, тогда просто представлю следующего спикера. Да, я немножко увлеклась. Вот, хочу представить следующего спикера. Это один из моих спонсоров, человек уже, который является легендой нашего бизнеса, да, потому что это человек, который когда-то приехал в Россию вместе со своим другом, тоже французом, вот, и за 1,5 года создать сеть более чем в 500 тысяч человек и выйти на доходы более чем в 150 тысяч долларов в месяц. Вы знаете, тогда еще не было ни интернета, ни мобильных телефонов. Это была вот такая живая работа на земле, и создать нечто подобное, ну, мало кому удается. Если честно сказать, я даже не знаю, кто такое нечто подобное сделал. И я хочу, чтобы вы встречали бурными аплодисментами, хоть нас и здесь их и не слышно, на этой сцене встречайте бриллиантовый директор Эрик Клер. Спасибо, Flora. J'espère que tout le monde m'entend bien. Svetlana, Добрый день, я надеюсь, все меня хорошо слышат. Спасибо, Флора. Ok, super, super. Si on peut bloquer sur mon écran. Donc, super marathon. Bonjour à tout le monde. Je vois qu'il y a toujours plein de gens connectés. Et il y a eu vraiment des trainings fantastiques aujourd'hui.
Это супермарафон. Я вижу, что все больше и больше людей присоединяются к нам. Было очень много новичков, и на самом деле было очень много полезной информации сегодня. Спасибо. Alors, moi, j'aimerais parler avec vous. Je pense qu'il y a beaucoup de nouveaux, beaucoup de gens qui sont nouveaux dans le monde de network marketing. Et j'aimerais, vous savez, des fois, les gens vous disent, mais pourquoi tu fais ça? Вы знаете, сегодня очень много новичков в сетевом маркетинге, и я хотела бы с вами поговорить вот об этом. Иногда люди, которые приходят только к нам, задаются вопросом, почему ты это делаешь, почему ты этим занимаешься? Ok? Des fois même, toi-même, tu peux te poser la question. Иногда ты Pourquoi je сам fais ça? задаешь себе такие вопросы, сам с собой, ты ведешь этот диалог, почему я этим занимаюсь? Et il y a quelques temps, je révisais un peu tout ça et il y a 14 points, il y a 14 réponses en fait. И недавно совсем я пересмотрел этот вопрос, и я нашел 14 пунктов. Pourquoi s'investir en network marketing? Почему вкладывать себя, вкладывать свои силы в сетевой маркетинг? Alors, il y a beaucoup, beaucoup d'arguments. La plupart d'entre vous, vous les connaissez et c'est très bon de les remettre sur la table, de les remettre en question. И, конечно же, есть огромное количество аргументов, многие из вас с ними знакомы, но будет неплохо все их повторить. Pourquoi faire du network marketing aujourd'hui? Почему сегодня мы занимаемся сетевым маркетингом? Alors, le premier point, il n'y a pas d'ordre dans les points, il n'y a pas une priorité, c'est juste les uns après les autres. И нет какого-то определенного порядка в этих пунктах, просто один идет за другим. Alors, premièrement, c'est une école de vie. Итак, в первую очередь, это школа жизни. Où dans cette école, vous êtes en même temps sur le terrain et vous avez à la fois un cadre théorique, mais vous êtes sur le terrain. И в этой школе жизни вы одновременно получаете практику на месте, там, где вы работаете, и у вас закладываются также основы теории, теоретические основы, теоретические базы. Okay. Et la formation que vous recevez dans notre monde, c'est une formation qui est universelle. Vas-y, Juliette. И образование, которое вы получаете в нашем мире, оно универсально, оно применимо ко всему. C'est une formation orientée succès et j'ai souvent vu des gens partir, mais toujours être très reconnaissants par rapport à tout ce qu'ils ont reçu avec nous et qu'ils utilisent dans leur vie actuelle. Это обучение в первую очередь направлено на успех. И я встречала многих людей, которые, может быть, даже ушли из этой сферы, но тем не менее они продолжают применять те знания, которые получили у нас, и они продолжают оставаться благодарными за них. Le deuxième point, c'est le système d'aide. Второй пункт – это система помощи. On est en relation, vous êtes en relation avec des gens qui ont pour objectif leur propre succès à travers votre succès. Вы находитесь в отношениях с людьми, целью которых является их успех за счет или благодаря вашему успеху. Okay? Et ça, c'est le seul domaine au monde où ça se passe comme ça. Это единственная сфера в мире, которая работает вот таким образом. Le troisième point, c'est le style de vie. Tretий пункт – это стиль жизни. Même si vous ne gagnez pas encore d'argent, le network marketing, c'est un véritable mode de vie. Даже если вы еще не зарабатываете пока достаточное количество денег, тем не менее сетевой маркетинг это становится стилем жизни. C'est une plateforme où chacun à son rythme travaille sur lui-même. Это настоящая платформа, на которой каждый работает в своем ритме и работает на себя. Okay? Donc, c'est une manière d'être. Это настоящий образ жизни. Alors, le network marketing implique un certain nombre d'avantages. Voici quelques-uns de ces avantages. Итак, сетевой маркетинг включает в себя некоторое количество преимуществ, и вот несколько из них. La liberté. Свобода. Pour moi, ça a été un point très, très important. Vous avez un maximum de liberté. Для меня это всегда было очень важным пунктом. Вы имеете максимум свободы. Le fait de travailler où vous voulez, avec qui vous voulez, quand vous voulez. Тот факт, что вы можете работать где угодно, с кем угодно и когда угодно. Quand vous pensez à une compagnie comme Jeunesse, les dizaines de milliers de villes où vous pourriez Когда вы думаете о компании Jeunesse, вы можете понимать, что вы можете работать в десятках тысяч городов и развивать нашу сеть. Autre point, cinquième point, je dirais, les revenus illimités.
Пятый пункт, следующий пункт – это неограниченные доходы. On est dans un domaine où il n'y a pas de limite, où chacun peut dépasser l'autre, chacun peut dépasser les limites. Vous pouvez dépasser vos sponsors, vous pouvez dépasser qui vous voulez dans cette industrie. Это такая сфера, в которой каждый может превзойти каждого. Вы можете превзойти себя, вы можете превзойти своего спонсора. Это единственная индустрия, в которой это возможно. Sixième point, les voyages. Шестой пункт – путешествия. C'est un business pour les gens qui aiment les voyages. Les gens qui n'aiment pas les voyages n'ont rien à faire dans cette industrie. Это бизнес для тех, кто любит путешествовать. Если вы не любите путешествовать, этот бизнес точно не для вас. Septième point, Седьмой пункт. le partage des valeurs. Общие ценности. C'est vraiment un domaine très particulier où tous les jours, il y a des personnes de tous les âges, sexes, religions, cultures, couleurs, éducation qui rejoignent cette industrie. Это на самом деле та сфера, в которой каждый день люди всех возрастов, всех полов, религий, культур, цвета кожи и образования присоединяются. в Ok. работу. Et les valeurs qui sont véhiculées dans notre métier, ce sont la passion, le partage, l'amour, la pensée positive, l'amitié, la reconnaissance, le respect de l'autre. И те ценности, которые передаются у нас в компании, конечно же, они знакомы всем. Это страсть, это разделение, это любовь, позитивное мышление, дружба, признание и уважение друг друга. L'éthique, Этика. ok. Mais il y a aussi les valeurs de travail, action, discipline, engagement, planification, challenge. Есть, конечно же, и другие ценности, да, которые очень важны. Это работа, это действие, дисциплина, ответственность, планирование, вызовы. Tout ça, ce sont des valeurs qui sont toutes reliées aux lois de succès. И все эти ценности универсальные, они все взаимосвязаны с законами успеха. Et ce qui fait autorité dans notre métier, c'est le rêve. Самым главным в нашем деле это мечта. Самое главное в нашем деле это мечта. On apprend aux gens ou on réapprend à rêver et à donner les moyens d'atteindre les objectifs les plus ambitieux. Мы учим людей мечтать, и мы сами заново учимся мечтать. Мы даем возможность получить средства для достижения самых амбициозных целей. Huitième point, la sécurité. Восьмой пункт – это безопасность. Je ne suis pas quelqu'un qui cherche la sécurité ou des garanties. Я не знаю, есть ли где-то место, где безопасность может быть гарантирована. Non, je ne suis pas quelqu'un qui cherche la sécurité ou les garanties. И я никогда не искала какую-то безопасность, чтобы она была гарантирована. Ok, je ne sais pas. Depuis que je fais ce métier, ça fait bientôt 30 ans maintenant, j'ai jamais été sans travail. Вот уже более 30 лет, как я нахожусь в этой профессии, я за 30 лет ни разу не был без работы. J'ai toujours eu beaucoup de travail. У меня всегда было много работы. Ok, neuvième point. Девятый пункт. Ah, il faut aller vite, hein? On n'a pas beaucoup de temps. Neuvième point, il n'y a pas d'échec dans ce business. В этом бизнесе нет неудач. Il n'y a pas d'échec. Vous Нет ne pouvez pas échouer ici. Вы не можете оступиться. Vous pouvez arrêter, Вы можете остановиться, mais ça, c'est un choix. но это ваш выбор. Le vrai échec, on ne le choisit pas. Ça nous tombe dessus et on n'a pas d'autre choix que d'arrêter. Неудача – это то, что сваливается на вас сверху, и это не ваш выбор. Ici, il n'y a pas d'échec. Здесь же этих неудач нет. Il y a des gens qui continuent, qui font leur traversée de désert parfois, mais qui finissent par réussir. Есть люди, которые продолжают, которые пересекают целые пустыни, чтобы дойти до своих целей, но они до них доходят. Et il y a des gens qui s'arrêtent. Но есть люди, которые останавливаются. Donc, tant que tu ne t'arrêtes pas, tu es condamné à réussir dans ce И business. если ты не останавливаешься, ты обречен на успех в твоем бизнесе. Dixième point. Десятый пункт. Le dixième point, il est plutôt pour ceux qui n'aiment pas la routine. Ici, la routine, Пардон. Десятый Vas-y. пункт как раз-таки для тех, кто не любит рутину. faire tous les jours la même chose. Рутина – это каждый божий день одно и то же. Ok, non. Ici, la routine est un danger. Si tu t'aperçois à un moment donné que tu es en train de faire tous les jours la même chose, ça veut dire que tu fais pas les bonnes choses.
Рутина таит в себе опасность. Если ты замечаешь, что ты каждый день, ты понимаешь, что ты каждый день делаешь одно и то же, значит, ты делаешь что-то не так. Ok, donc pour moi, ça me plaît parce que j'aime pas faire tous les jours la même chose. Et dans le network marketing, eh bien, chaque jour est différent. Для меня это самое главное ощущение в сетевом маркетинге, потому что каждый день ты делаешь что-то новое. Chaque jour amène son lot de surprises. Каждый день несет в себе какие-то сюрпризы. Ok, à partir du moment où tu rencontres tout le temps, tout le temps, tout le temps des gens, c'est jamais le même business. Каждый день ты встречаешь, каждый раз ты встречаешь новых людей, и никогда не бывает это все в одном и том же ключе. 11e point. 11-й пункт. Alors, tu apprends un métier tout en recevant de l'argent. Ты обучаешься этой профессии, получая за это деньги. Pour devenir vraiment un vrai professionnel dans cette industrie, il faut entre 3 et 5 ans. Чтобы стать настоящим профессионалом в этой деятельности, тебе понадобится 2-3 года. Okay? Mais c'est 3 à 5 ans où tu vas gagner de l'argent. И вот за эти 3-5 лет ты будешь получать деньги. Mais quand tu seras devenu un professionnel, tu pourras travailler où tu veux, absolument où tu veux dans le monde. Un professionnel, c'est quelqu'un qui choisit une ville n'importe où dans le monde, qui s'installe et au bout de quelques temps, il y a un réseau, il y a un chiffre d'affaires et il y a des commissions. И когда ты становишься настоящим профессионалом, тогда ты сможешь выбрать город, где ты обустроишься, ты будешь строить свою сеть, у тебя появится оборот и получится комиссионные. Ok? Donc, avant d'arriver à un niveau comme ça, tu gagnes de l'argent. И чтобы дойти до этого уровня, ты будешь все равно зарабатывать деньги. Bon, je sais que vous savez que la plupart des métiers, ça ne se passe pas comme ça. Il faut payer, il faut investir, il faut investir du temps et de l'argent pendant des années pour en final trouver l'emploi qui correspond à ce métier. Я знаю, что многие из вас понимают, что в большинстве профессий нужно инвестировать свое время, деньги, силы и тратить целые годы для того, чтобы стать специалистом в какой-то профессии. Здесь же все по-другому. Ok, 12e point. 12-й пункт. Il n'y a pas de meilleur partenaire de business que la compagnie avec laquelle tu as signé un contrat. Не существует более прекрасного партнерства, чем партнерство с компанией, с которой подписал договор. Il n'y a pas de meilleur deal que tu aurais pu faire. Нет лучшей сделки, которую ты мог бы совершить. Un deal, tu comprends? Un deal, c'est un arrangement. Oui, oui, oui. Ouais. Ok. Pourquoi? Почему? Parce qu'ici, tu as une compagnie qui te dit tout ce que tu as besoin de faire, c'est de développer ton réseau personnel. Потому что компания, с которой ты начинаешь работать, говорит тебе, все, что от тебя требуется, это развивать свою сеть. Tu te focalises sur ta propre formation. Ты концентрируешься на своем собственном обучении, sur la formation des gens de ton équipe. на обучении людей, которые входят в свою команду. Et on s'occupe d'absolument tout le reste. А компания занимается абсолютно всем остальным. Si tu as 5 personnes dans ton équipe, Если у тебя 5 человек в своей компании, ou 50 personnes, или 50 человек, ou 500 personnes, ou 500 000 personnes, или 500, или 5000 человек, неважно, et les 500 tisic, или 500 тысяч человек, ça ne changera rien. On ne va pas te demander d'investir, on ne va pas te demander d'argent et on va s'occuper absolument de toute la logistique. и это ничего не изменит для компании, она будет заниматься абсолютно всем, вплоть до логистики. C'est-à-dire les livraisons, la légalité, les nouveaux produits, les grands événements, on va s'occuper de tout. То есть речь идет о доставках, об организации ивентов, о выборе продукции, абсолютно обо всем. Tout ce que tu as besoin de faire, c'est de faire ce que tu sais faire et de l'enseigner à d'autres personnes. Все, что от тебя требуется, это делать то, что ты умеешь, и обучать этому других людей. Il n'y a pas de meilleur partenariat au monde. Лучшего партнерства в мире не существует. Vous avez bien vraiment besoin de comprendre ça. Вам на самом деле, я надеюсь, что вы понимаете это. Le 13e point. 13-й пункт. Eh bien, vous avez des produits de qualité parce que dans le network marketing et plus particulièrement jeunesse, on vit
avec des produits de qualité. Voilà pourquoi c'est intéressant de faire du network marketing. И в нашей компании, в сетевом маркетинге в Женес, вы можете пользоваться качественными продуктами. Это очень важно. Вы имеете доступ к качественной продукции. OK? Et le 14e point et le dernier point, И 14 пункт, самый последний. OK? Et c'est un peu plus tard. Ce point-là, il est réservé pour vous, mais plus tard, quand vous gagnerez plus d'argent. И он будет предоставлен вам чуть позже, когда вы будете зарабатывать больше денег. Mais imaginez votre équipe dans 5 ans, Но представьте себе свою компанию, свою команду через 5 лет. quand tu seras diamant et que tu auras plusieurs diamants dans ton équipe. Когда вы станете бриллиантовым директором, и у вас будут бриллиантовые директоры вашей компании. OK? Ou dans 6 ans, ou dans 8 ans, ou dans 10 ans, ou dans 3 ans, qu'importe, imagine. Или через 3, через 6, через 8, через 10 лет, неважно. Представьте просто себе. Ce sont des gens avec lesquels tu es resté des années. Это те люди, с которыми ты работал годами. Vous avez vécu les grands moments, les moments les moins grands. Вы переживали и прекрасные моменты, и, может быть, не очень прекрасные. OK? Mais c'est tous des gens qui ont confiance en toi, c'est tous des gens à laquelle tu as confiance. Но это все те люди, которые тебе доверяют, это все те люди, которым доверяешь ты. Et imagine la puissance financière d'une équipe comme ça. Представь только себе финансовую мощь команды, которая состоит из таких людей. Vous savez quel est le principal frein quand il y a une opportunité financière et que des gens cherchent des associés? Le principal frein, c'est le manque de confiance. Знаете, какой самый главный тормозной механизм, когда все с финансами вроде бы хорошо, человек ищет каких-то партнеров, что не происходит, если у человека нет доверия, если человек не доверяет? OK? Vous savez que plus tard, quand vous serez diamant, vous aurez aussi besoin d'investir votre argent. Вы знаете, что когда вы станете бриллиантовым директором, вам тоже придется инвестировать, вкладывать время. Il va vous arriver un moment où, à la fin du mois, il va vous rester de l'argent. И наступит такой момент, когда в конце месяца у вас останутся деньги. Vous comprenez? Ça va Понимаете? bientôt arriver. Ça va bientôt arriver. Это скоро случится. Quand ça m'est arrivé la première fois, ça m'a fait tout drôle. Je me suis dit, tiens, les nouvelles commissions arrivent, alors que je n'ai pas encore tout dépensé sur les anciennes. Я помню свои первые впечатления, когда со мной произошло такое, я говорила, господи, у меня пришли новые комиссионы, я еще предыдущие не потратил. OK? Et puis après, ça monte, ça monte, ça monte. Et après, vous vous retrouvez avec de l'argent, vous vous retrouvez avec un capital qui augmente et vous avez un nouveau problème. И потом вы в итоге оказываетесь с этой кучей денег, с этим капиталом, и у вас появляются новые проблемы. Un nouveau problème que vous n'aviez pas auparavant. Новая проблема в сравнении с тем, которой у вас не было раньше. Qu'est-ce que je fais avec cet argent? Что мне с этими деньгами теперь делать? Alors imagine quand tu auras des associés qui auront le même problème que toi. И представьте себе, когда у вас будут члены вашей команды, или члены вашей компании, которые будут с такой же проблемой жить. OK? 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1, ça fait des gros capitaux que vous pouvez tous investir dans des opportunités où il faut aller vite. И это будет 1 плюс 1 плюс 1 капитал, вся эта сумма капиталов, которую нужно будет инвестировать в какое-то новое дело. OK? Alors les amis, nous exerçons le plus beau, le plus excitant et le plus respectable métier du monde. Итак, друзья мои, мы занимаемся самым прекрасным, захватывающим, самым уважаемым делом в мире. Bien sûr qu'il y a d'autres métiers aussi très beaux et respectables. Есть, конечно, и другие прекрасные профессии, прекрасные, уважаемые. OK? Mais celui de networker, celui de construction de réseau, il est d'autant plus qu'il est tourné vers les autres et qu'il est accessible absolument à tout le monde. Но работа сетевика, работа создателя сети, она является еще более прекрасной и уважаемой потому что она обращена к другим, она доступна для всех. OK? Il a un potentiel infini et il offre une liberté immense. У этой работы бесконечный потенциал, и она предоставляет огромную свободу. OK? Donc les amis, mon temps est terminé. Je vous laisse maintenant avec le diamant, notre ami
Oleg Permiakov qui va aussi vous transmettre quelque chose. Итак, друзья мои, время Important. подходит к концу. Я оставляю вас с еще одним бриллиантовым директором Олегом Пермяковым, который тоже вам скажет много полезной информации. Спасибо. Олег Григорьевич, мы вас ждем.